Всем привет! Такой вопрос. Можно ли сжечь на своем участке костры? Если с дуру, то нельзя. А если по уму, то можно. Что надо сделать для того, чтобы спалить, например, ветки? Берем шланг. Он наготове у нас шланг, ведро, грабли, полная ванна воды заблаговременно налита. Вот, примерно на таком вот расстоянии от хвойных деревьев. Лучше это делать тогда, когда еще не высохла трава. То есть пока все влажное. Здесь был полный завал веток. Огромнейшая куча. Выбираем безветренную погоду. Вот тут все было завалено ветками от огромной старой яблони. Все теперь чистенько под грабли. Вот догорает костерочек. И никому не мешает. И безопасно. Вот. Так что все надо делать с умом и с расчетом. Даже когда я тут сжег костер, когда он на всю катушку работал, у меня был наготове здесь старый мотоциклетный шлем. Потому что, если что, растаскивать ветки при таком жаре, это не очень. Вот. Все цело, все живо-здорово. Ну вот теперь можно уже расслабиться. Все время наготове шланг с водой. Вот так вот, ребята. Физкульт, привет. А то там будут нас пугать. Мы вас штрафом, мы вас это, мы вас все. Пошли они все в жопу. Мы сами знаем, чего и как делать. И дома мы свои, вот дачки, всю жизнь строим. Поэтому мы больше всех и заинтересованы в их безопасности. Физкульт, привет.